la excurso alla apoteca de Bourget comenciĝas. En général. Ибрагим, а не Ибрагим. Антигерой. De la fregado de la corpo, la fregado de la animo. Yes. Yes. On va commencer par ici. Как красиво здесь. Это же как-то замкнуто. Plan de l'hôpital de Bourget, plan de l'hôpital de Bourget, plan госпиталя Bourget. Период с 1643 года. Первоначальный, да. Потом второй период, третий период. А что ты помнишь? Вообще прикольно, Госпиталь, да? аптека первая, одна из первых Вообще. аптек здесь появилась. То есть она... Bien, bonjour. Bonjour à tous. Alors, nous sommes ici dans l'ancien hôpital de Bourget. Niin, tässä la malnova sanejo de Bourget, Qui a été construit au XVIIe siècle, en 1650. kiu estis konstruita meze de la deksepa jarcento. Alors, on accueille dans les hôpitaux principalement les pauvres. Нет. Oni ricevas ĉefe la malriĉulojn la hospitalon. Alors, voici le plan de l'hôpital. Nous sommes actuellement ici. Yes. Les, les cuisines. Jen la plano de la hospitalo, oni staras ĉi tie. Les cuisines, les salles des malades, les femmes, les hommes, Мужской зал, женский зал, la chapelle часовня et le couvent des religieuses qui soignaient ici. и монастырь. Et l'apothicaire-marie, la pharmacie. И, в общем-то, то, что он показал, это аптека и фармацевтическое такое, не знаю, помещение. Alors, l'hôpital a fonctionné 350 ans. Il a fermé il y a 10 ans. 10 лет назад всего закрылся, а начал существовать в 1643 году. 350 лет существовал. 10 лет назад всего закрыл. Et nous allons visiter toute cette partie Saumur. В 2004 Миловорийский традукист только IT до месяца смехал с проблемами решения. Мексичек, чего с Est-ce que vous pouvez répéter? Alors, nous allons visiter toute cette partie en Saumur, ici. И мы пройдемся по всем залам, которые здесь, в общем-то, вы видите. Alors, on va commencer par l'apothicaire-marie. И мы начнем с аптеки. Пошли, все пошли. Все идем, никто не остается, потеряемся иначе.
Mi povas paroli, sed estas malmontino. Tu certe ni ne scias, kaj ni vere bezonas. Jes, ne gravas. Sed vi povas klarigi kelkajn aferojn, pri kiuj ni vere ne atendas. Simple kelkaj ne bone komprenas la Esperanton, kaj pro tio des pri kiam temas pri specialaj terminoj, ĝuste pro tio mi preferis paroli la. Excusez-moi, est-ce que je peux prendre une photo pour mettre sur notre Facebook? Ah, bien sûr, bien sûr. Можно вас всех сфотографировать, я хочу на нашу страницу Notre premier groupe russe de l'année. No, vi ne apartenas al la rusa grupo. Ah, vi estas kvazaŭ ruso, не akceptas mian grupon. София, давай вперед на Facebook, он сейчас выложит. Тебя поднять, София. Я очень хочу тебя поднять. Мечтаю прямо сейчас. Подожди. Вперед, смотри на Йохана. Tout le monde. Улыбаемся, все счастливые. Окей. Да, Антон. Merci. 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 Alors, quelques précautions. Vous avez une marche en entrant. Я хочу сразу предупредить, что здесь будет ступенька, когда вы будете входить. Et puis, je vous demanderai de marcher sur les tapis rouges tout autour, sur les tapis. И потом вы будете по красному ковру. Et de ne pas toucher aux objets qui nous entourent. Nie trogaj, nie И я очень вас прошу не трогать предметы, которые будут находиться вокруг нас. Merci beaucoup. Большое спасибо. Осторожно, ступенька, ступенька. Ух ты! Только по красному коврику надо ходить, по красному коврику. Только по красному коврику. Матвей, ничего не так. Матвей, стой, я тебя сфотографирую. Матвей, красной дорожки не сходит. Красной дорожки не сходим, он сказал, что по красному. Предметы не трогать. Красной дорожки не сходи. Allez-y. Allez-y sur les Распространяйтесь немножко по ковру, говорит, дальше проходите вперед, que tout le monde puisse entrer. чтобы все могли войти. Alors, nous sommes ici dans la pharmacie historique. Мы находимся, в общем-то, в исторической аптеке этого госпиталя. Donc tout ce que l'on voit ici date du XVIIe siècle. Все, что вы видите здесь, относится к 17 веку. Actuellement, elle est considérée comme l'une des plus anciennes et complètes en Europe. И в настоящий момент это считается самая старинная аптека в Европе, во всей Европе. Il y a plus de 600 objets. Здесь более 600 объектов. Alors, ici, on conservait les remèdes pour les malades. Здесь хранили, в общем-то, знания по приготовлению лекарств против болезней. Des remèdes fabriqués à base de plantes, de minéraux et d'animaux. И эти лекарства готовились из растений, из минералов и из останков, я не знаю, из животных, наверное, так правильно. На базе животных, да. Alors, les produits étaient secs, desséchés et conservés dans les boîtes. Продукция высушивалась и хранилась вот в этих коробках. Et les religieuses les transformaient dans un petit laboratoire derrière. И монахи перерабатывали вот в такие, вот в ампулах вы видите, вот такие субстанции из сухого, получается, материала. Ensuite, les poudres, les pilules, les sirops étaient conservés dans les pots. И затем в горшках хранились или сиропы, или пилюли какие-нибудь, порошки и так далее. Alors, les alcools, dans les bouteilles, les vins, les vinaigres, Спирт, масло, уксус, настойки, то, что вы видите здесь.
les huiles, les sirops Здесь масло, сироп et les pommades, les onguents и различные мази. et les pilules. А пилюли хранились вот здесь. Alors, Des pilules. Вот. des petites pilules. Et on distribuait tout aux malades par cette porte ici, par ce guichet. И вот через это окошечко все это раздавалось. Когда больным раздавались, которые приходили сюда. Et qui est cette personne? Alors ici, c'est la fondatrice de l'hôpital, Marthe de la Bosse. Это Марта де ла Босс, это основательница этого госпиталя, этой больницы. Et Anne de Melun est la bienfaitrice qui va offrir sa fortune. А это женщина, которая приходила, то есть, как это назвать? Ну, она помогала, в общем-то, этому госпиталю. Филантроп не назывался, наверное, так. Ну, просто она... Волонтерка. Да, жертвовала для этого госпиталя. То есть она снила свои личные средства, чтобы этот госпиталь развивался. Не знаю, как по-русски такого. Меценат, наверное, может отчасти назвать. Меценат, да, наверное, правильнее. On retrouve de la faïence de Nevers, centre de la France, les blanches et bleues, du XVIIe siècle. 17 века, вот видите, фаянс, фарфор. Ici, de la faïence du XVIe siècle, А вот здесь 16 века фарфор. les premières productions françaises. Это вообще первая продукция фарфора во Франции. Фарфора? Фарфора, извините. Пойду на курсы русского языка. Alors pour protéger tout de l'humidité et des poussières, toute la pièce est recouverte de boiseries, de bois. Ага. В принципе, для того, чтобы защитить от пыли и от влажности, все было покрыто деревом. Alors, on a des substances, des drogues ici assez étranges. Pardon, On a des substances, des... Были, в общем-то, некоторые вещества, которые были достаточно опасны для здоровья. Alors, de l'huile de renard, Это, например, масло лисы, лисье масло, я не знаю, жир, наверное. Да, жир. de l'huile de ver de terre, Ver de terre, c'est quoi ça? worms en anglais. Это вермой. Ver, d'accord. Это масло червей или как это? Из червей, может быть, что там у них может быть? Жидкости червивые. Des yeux d'écrevisse, Глаза, кровись, c'est quoi ça? écrevisse dans les rivières, Yes. comme le homard, le petit homard. Это креветки, что ли, или кровись? Ну, может, раков, да. Которые живут, это раки. Кровись, это раки, оказывается. Et ici de la mumia, de la momie. Мумию. La momie, des doigts de momie. Humains, des doigts humains de momie. Ага, это человечек, humain. Des doigts de А, momie может быть, humaine. жидкость, чтобы мумии делать. Momie égyptienne. Египетская мумия, Саша, а может быть, жидкость, которая... вот человеческая от человеческой мумии, то есть пальцы. Ой, Pour faire des remèdes. Из Египта, не Ну наш. это все для приготовления лекарств, чтобы чтобы люди были живы и здоровы. Да, конечно. Только мы не имели Главное не знать об этом. Жалко, что мы не ночью сюда пришли. Не, ну представляете, это самая древняя практически аптека, да, в Европе. И что-то я так скромнее думал, оказывается, здесь все серьезнее. Нет, здесь, на самом деле, так. Там реально сейчас пальцы. Et cette jeune fille s'intéresse, c'est jusqu'à présent on peut trouver des doigts, des mumilles ici. On va en voir tout à l'heure. Мы сейчас все увидим. Да, Саша, зря всю ночь сюда. Что, если s'intéresse?
Не звену там. Они сами Мне удобнее заниматься. Si vous voulez, vous pouvez faire un tour en tour. А вы, bien sûr. Может быть, походите, посмотрите, говорит. По дорожке покрасить.